Владислав із Донеччини дозвонився до нас. Владиславе, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Владислав. Говоримо сьогодні. Чи зупинення антитерористичної операції зупинить людські жертви та кровопролиття? Як ви думаєте? У некоторій степені, в якій, будь ласка, слухаємо. Ну, я вас. Я думаю, що дуже, дуже сильно сильно все зайшло. Владиславе, давайте мы вас, вас не будем вытягивать своими запитаниями. Вот вы, может быть, подзвонили до нас в студии с каким-то Да, я хочу рассказать ну, о некоторых эпизодах, которые произошли непосредственно ну, здесь у нас. Вчера буквально в Донецке происходила так называемая, у нас не называется ее антитеррористической органи... этой... операцией. Я волнуюсь операции, а называют зачисткой. Так и, и, так и нам сказали. Всем попрятаться, всем не вылазить, будет производиться зачистка. Это люди близкие ну, к структурам, к милиции, там, к этим. У меня родственники сработают там. Вот. Теперь, что произошло на железнодорожном вокзале. Вчера мой зять, он живет в Макеевке, работает на автобусе стоял на железнодорожном вокзале. Буквально в метре от него женщине снесло пол головы. Да, мы видели эти фотографии. Да, я, я их не видел. Я, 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 это... он, он приехал домой, он два, два часа у ванной откисал. На нем, на нем и на автобусе была кровь и, извините, мозги этой женщины. Владиславе, продовжуйте, будь ласка. Ви нас просто зараз а, шоку... шокуєте понимаю, своїми, да. своїми повідомленнями, тому що ну, нема слів, просто нема чого сказати. Продовжуйте, якщо вам є що говорити. От, тепер ще, Другий випадок під волновахой. Это, Це это не, не те саме. Сведіння з перших рук. У мене там живе, возле этого села. которая произошла в этом селе, живет боеродная сестра жены. Вот первая, когда я ей позвонила, она ничего не могла сказать. Потом рассказала, вот такое, ну, и тем более она медик. Она все это, она участвовала в этом. Ну как, по спасении, после того, что там произошло. Вот. Приехали какие-то люди к украинским военным. Там их стояло две группы. Одно, одна под селом, другая в угледаре, это недалеко. Ну, как бы, вроде бы как бы с мирными намерениями, без никаких опознавательных знаков. Приватбанковский микроавтобус, бронированный, 20G и по черных. Сначала все нормально, потом они расстреляли этих ребят, подцепили георгиевские ленточки и уехали. Оставили в приватбанковский этот автобус, который не завелся. Видимо, что-то случилось. Потом пришла на подмогу к ним, ну другая группа э, военных, да, и тут началось, их начали расстреливать из вертолетом, очеред эти, очередями и ракетой ну, разбомбили этот э, микроавтобус, я не знаю, с какой это целью сделано. Ребята кричали, что это свои стреляют, что это наши там. Владислав, одну секундочку. О -о -о -о. Мы сейчас говорим о, по-моему, 22 мая, да? Э -э, события это, под волновахой. Это, это да, под Волновахой. 16 под человек, вас, погибшие, 32. Да, там много, очень, там очень много. Да, да. То есть вы говорите о том, что подъехала группа. Сперва были переговоры и потом военных... Да, да, да. Ну как, не переговоры, а я не знаю, они подъехали, поздоровались, так поговорили. Ну, как бы, и внезапно начали атаку. Как, как по-предательски. -по так. И потом вертолет вот. начал уничтожать этот. А, э... Вертолеты уже потом, да, да. Как бы я не знаю, с какой целью. Это ошибка, это ли специально, или уничтожить следы. Ну, свои лубили по своим. Вот такое. Это мне это, это рассказывают очевидцы. Владиславе, зрозуміло, дякуємо вам за інформацію. Давайте, мабуть, оціночних суджень зараз не будемо робити, але ми дякуємо за те, що ви дозвонилися і справді розказали. І, от, ну хотілося б зрозуміти, Владислав, давайте зараз просто гіпотетично представим, що вот АТО остановлено, от внезапно все, війська отримали приказ залишатися на місці або отойти назад. Що, по вашому мнению, буде происходить на восток. Говорят редакторы, что ушел телезритель. Жаль, не договорили. В любом случае, Владислав, спасибо вам большое за информацию. Мы очень вам признательны.